الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من лисани يفقه قولي. Хвала Аллаху Господу миров, мир и благословение нашему пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям. Я Аллах, передай ему от нас салям, мир и благословение. Аминь. Братья мои, Аллах Субханаху ва Тааля говорит в суре Пчелы, он говорит: не уподобляйтесь одну женщину. Не уподобляйтесь одну женщину или той женщине, которая распустила свою пряжу после того, как скрутила нити. Я расскажу историю этой женщины. Была такая женщина в Мекке, она была хамка, она была глупая женщина. Что делала? Все время она вязала себе пряжу, очень долго вязала его, и сами знаете, как это тяжело было вязать эту пряжу. Там инструменты не как сегодня у нас, нити не как сегодня, нити очень твердые, очень не такие гибкие, не такие мягкие, как сегодняшние. И она это вязала очень долго, очень долго. Вот каждый узел аккуратно вяжет до последнего узла. Приходит, все уже пряжа готова, она берет и распускает этот до конца. И арабы, они между собой, когда кто-то хотел сказать другому, что ты глупый, ты сумасшедший, он ввел эту женщину как пример. Он сказал, ввел эту глупую женщину, и Аллах Субханаху ва Тааля говорит в Коране: «Валя такуну каллати накадат газлаха мин ба'ди кувватин анкатha». И не будьте или не уподобляйтесь той женщине, которая распустила свою пряжу после того, как скрутила нити. Наверное, братья мои, вы тоже смеетесь сейчас, говорит, какая она глупая, да? Но неужели Аллах Субхану Тааля будет говорить о глупой женщине просто так? Неужели? Вот разговор идет о нас, Субхану. О нас именно вот. Мы строим отношения с Аллахом Субханаху ва Тааля. Мы строили вот сейчас очень хороший связь с Аллахом Субхану Тааля в Рамадане. Я видел таких ребят, которые я в них влюбился. Ребята, которые оставили все в карантине. Они подвергались опасностью вот в Рамадане. Реально они по домам ходили, даже до меня достучались. Брат, вам нужно овощи, вам нужно кушать. Мне в день иногда приходило 5-6 звонков. Хазарат, вокруг вас есть бедные люди, мы хотим передать. Вот видел тех людей, которые с утра до вечера не кушают, ночью не спит, тахаджуд до утра. Субханаллах, смотришь так на этих людей, даже иногда говоришь себе: я Аллах, дай нам в этот месяц умереть, настолько мы чистые, настолько мы приближались к Аллаху Субхану Тааля. Реально видишь такое, видишь набожность в лицах людей вокруг нас. Закончился Рамадан? Ну, закончился Рамадан, мы вышли из Рамадана, не из ислама, ребята. Мы вышли из Рамадана, мы точно так же таким образом. Каждый Рамадан мы строим отношения с Аллахом, приближаемся больше к Аллаху, начинаем делать такие деяния, которые Аллах Субхану Тааля хвалит нас среди своих ангелов. После этого что? Ушел Рамадан, и как будто мы сами ушли от ислама полностью. Нет, только Рамадан ушел, а связь и Аллах Субхану Тааля должно оставаться. Вот, и именно идет разговор о нас, мы тоже так же делаем. Представляешь, я недавно сижу с одним человеком, он уже 50 Рамадан держал, но опять ведет себя как до Рамадана. Он так ведет себя. Вот, ладно, этот бабай, я был у себя, бабай, маша Аллах, ему 70 лет, минимум, он говорит, я уже 50 Рамадан держу. Минимум говорит, ну, каждый Рамадан, как влиял на него? Представляешь, если сейчас, иншаллах, дай нам Аллах стареть на этот путь. Дай Аллах Субхану Тааля каждый Рамадан держать. Представляешь, каждый Рамадан на один ступень поднялся ты. На один ступень поднялся ты. Как ты будешь выглядеть, иншаллах, в 70 лет? Смотри и думай об этом. И вернусь к чему я говорил, что мы вышли из Рамадана, не из ислама. Как один поэт, очень известный поэт среди арабов говорит: «Рамадану валля фахатиха я саки муштакатан таштаку иля муштаки». Перевожу: Рамадан ушел, принеси бутылку попить. Прямо так говорит: принеси бутылку или принеси алкоголь или вино попить. Он по мне скучает, этот алкоголь, и я по нем скучаю. Субханаллах. Настолько это тяжело, и настолько это мы повторяем каждый год. Ушли из Рамадана, и все, ушли как будто из ислама. Нет, братья мои, нет. Это первая категория людей. Первая категория людей, как ведут себя после Рамадана. Вторая категория людей, это намного приятнее. Вторая категория людей, закончился Рамадан, они вернулись к обычной жизни.
Но, братья мои, здесь есть один момент, который из-за него очень сильно переживали сподвижники. Очень сильно. Один сподвижник говорит, если я бы знаю, что Аллах Субхану Тааля хоть одно тасбиха, Субханаллах имеется в виду, хоть одно сажда, Аллах принял у меня, я был бы очень счастлив. Хоть одно сажда. Он сколько лет этот сподвижник с пророком саллаллаху жил, сражался на его пути, страдал на пути пророка саллаллаху, и он говорит, если я бы знаю, что Аллах Субханаху ва Тааля хоть одну сажда принял, я был бы очень счастлив. Спросили его, почему? Он сказал, «Иннама ятакаббалу Аллаху миналь муттакин». Ибо поистине Аллах принимает только у богобоязненных. Значит, Аллах Субханаху ва Тааля не принимает у тех людей, которые не богобоязненные. Хоть он строил, извини за выражение, хоть он строил дороги, мечети, больницы, может Аллах не примет у него. Аллах примет у богобоязненных. И этот сподвижник говорит, если я бы знаю, что Аллах Субханаху ва Тааля одно зерно у меня принял, значит Аллах меня считает среди богобоязненных, среди набожных людей. Повторяю аяти, «Иннама ятакаббалу Аллаху миналь муттакин». Ибо поистине Аллах принимает у богобоязненных, у набожных людей. И, братья мои, Аллах Субхану Тааля, когда не спаслал эти аяти, «Валладина ю'туна ма атау ва кулубухум важилатун аннахум иля раббихим раджиун». Перевожу, те, которые подают то, что положено, а сердца их страшатся того, что им суждено вернуться к своему Господу. Значит, они делают деяния, и их сердца страшаются. Аллах принял ли это? Нет. Принял ли Аллах или нет? Вот Аиша спросила у пророка, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, «Я Расул Аллах, это те, которые делают плохие деяния и боятся вернуться к Аллаху?» Он говорит, нет, я Аиша, «Ма хаза я бинта саддик». Не это имеет в виду Аллах Субхану Тааля, о дочь саддика, о дочь праведного. Аллах имеет в виду те, которые делали добрые деяния, те, которые приближались к Аллаху, и их сердца страшаются. Аллах принял ли их или это нет? Они возвращаются к Аллаху Субхану Тааля с принятием или нет? Братья мои, слово «кабуль» это очень великое слово. Мне очень приятно, когда я здесь в России постоянно, люди постоянно повторяют это слово. Аллах кабуль и цен. Дай Аллах кабуль, пусть Аллах примет у тебя. Ну, альхамдулиллах, братья мои, есть признаки кабуля, есть признаки принятия. Ученые сказали, если после любой деяния, дай Аллах добрые деяния, ты хочешь знать, Аллах Субхану Тааля принял ли это деяние или нет, ты смотри на себе после этого деяния. Ты хочешь узнать, Аллах принял ли у тебя Рамадан, смотри на себе после Рамадана. Дальше трактую слова ученых. Смотри на себе после этого деяния. Если ты после этого деяния стал продолжать делать добрые деяния, значит предыдущие добрые деяния она принята. Правило скажу, если доброе деяние тащит за собой другое доброе деяние, значит предыдущее доброе деяние она принята. И дальше продолжают ученые говорят, а если доброе деяние тащит за собой плохое деяние или мункар отрицаемый, тогда предыдущее доброе деяние, Аллаху алям, не принято. Даю пример. Допустим, один строил мечеть, машаллах, я его знаю. Но он достал всех, что он строит этот мечеть. Он имеет право намаз не читать. Даже когда намаз читает, он имеет право тахарат не читать. Он же дошел ближе к Аллаху стал. Он же Аллаху строил дом. И на самом деле достал все деревни, то, что он строит этот мечеть. Мечеть строит, было очень добро. Но как он начал вести себя после стройки мечети, Аллаху алям, одно из признаков непринятия этот мечеть, то, что он как начал вести себя после стройки мечети. Ученые говорят, «Рубба амалин салихин адхала сахибаху нар». Перевожу. Бывает так, что добрые деяния, из-за добрых деяний, хозяин этой доброй деяния войдет в аду. Значит, из-за этой доброй деяния человек начал вести себя очень плохо. Как один человек, субханаллах, поехал в хадж, после хаджа вернулся из хаджа человек, он возвращается из Арафата, как мать родила. А этот, что вернулся, они все должны к нему обращаться как хаджи. Все. И начал так вести себя, субханаллах, не как хаджи на самом деле. Все, он был в хаджа, ему якобы дозволено уже все. Нет, братья мои, нет. Приехал из хаджа, ты хочешь посмотреть на себе, принял ли твой хадж или нет, смотри на себе после хаджа, ты стал лучше или нет. Вот. А если ты стал хуже, Аллаху алям, братья мои, Аллаху алям, что Аллах Субхану Тааля не принял. И бывало много раз, что человек якобы делал очень хорошо,
гурур зашло в сердце, что гурур – это гаджаб, как переводится по-русски, это удивление собой, высокомерие, что он не это сделал, я весь Рамадан держал, я всю ночь не спал, я хадж бил, я отправлял людей в хадж, а вернулся оттуда, субхана, или после этого стал намного хуже. И вот именно это переводится, толкование ученых, что сказали, может из-за добрых деяний человек войдет в аду. Не дай Аллах, субхану та'аля. Поэтому, если ты хочешь узнать, что Аллах, субхану та'аля, принял это деяние, смотри, как ты ведешь себя после добрых деяний. И ученые продолжают говорить, «Варубба замбин адхала сахибаху аль-джанна». И может быть, бывает так, что человек совершил грех, и из-за этого греха попал в раю. Ты скажешь, как так? Я даже, субханаллах, когда это читал, я думал, ну, что-то неправильно они говорят. И перевод, толкование говорят, бывает так, что человек, не дай Аллах, убил, не дай Аллах, зина делал, совершил прелюбодеяние, не дай Аллах, субхану та'аля, совершил тяжкий грех. И все время сидит, кается, ломается перед Аллахом, субхану та'аля. Страшно ему всегда перед Аллахом, субхану та'аля. Уразу уже держит, подаяние дает, закат делает. И, субханаллах, постоянно вспоминает этот грех и плачет перед Аллахом, субхану та'аля. И бывает так, что из-за этого греха он, иншаллах, из-за этого, не из-за совершения греха он войдет в раю, нет, он из-за покаяния от этого греха он войдет в раю. И дай Аллах, субхану та'аля, братья мои, нам это понимать. Дай Аллах, субханаху ва та'аля, нам кабуль. Дай Аллах, субхану та'аля, чтобы мы были из тех людей, которые Аллах их принял. Хоть рубль, хоть зерно, пшено, хоть маленький садака. Если Аллах принял, значит ты, иншаллах, из числа богобоязненных. И здесь чуть-чуть ухожу из темы. Ученые говорят, признаки Аллах принял ли твое покаяние или нет. Ты совершил грех. Не дай Аллах, субхану та'аля. И ты смотри на себя после греха, как ты ведешь себя. И ты на самом деле покаялся, и этот грех тащил после себя добрые деяния, опять добрые деяния, значит, иншаллах, признаки покаяния, они приняты. Если после греха и после покаяния ты начал вести себя намного лучше, значит, иншаллах, дай Аллах, субхану та'аля, твою тауба, иншаллах, принята. Дай Аллах, субханаху ва та'аля, нам, чтобы мы были приняты после этих деяний. Дай Аллах, субхану та'аля, чтобы мы приближились к Аллаху, субханаху ва та'аля, после Рамадана. И так продолжали после Рамадана и стали лучше, чем были до Рамадана. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, сами любимые деяния у Аллаха, субханаху ва та'аля, те деяния, которые продолжаются, даже если они маленькие. Даже хоть маленькие деяния. Ты в день после утреннего намаза хотя бы субханаллах аль-азим, субханаллах ва бихамдихи говоришь 100 раз. Если это продолжается, это для Аллаха, субхану та'аля, намного любимей, чем если ты весь день будешь тасбих делать, потом месяц тасбих не делать. Точно так же, 2 ракаат духа, если хотя бы ты это будешь делать каждый день, это лучше для тебя у Аллаха, субхану та'аля, чем всю ночь, одну ночь в месяц совершил тахаджуд, и потом опять 2 года ты не считал намаз. Повторяю, сами любимые деяния у Аллаха, субхану ва та'аля, это те деяния, которые продолжаются, хоть они даже если маленькие. Я знаю, некоторые люди, опять повторяю, он идет, когда получает свою зарплату, дает пекару и говорит, каждый день, пожалуйста, хотя бы одну буханку бедному дай. И он на самом деле платит за 30 буханок, чтобы каждый день садака сама вышла. И ты видишь, бедный, отдай ему буханку. И каждый день выходит от него этот буханка бедным. И, субханаллах, этот человек живет 20-30 лет. Аллах, я его знаю. Я просто как узнал его, я его поймал. Мне пекарь рассказал об этом человеке. Дай Аллах, субхану та'аля, братья мои, продолжать поклоняться Аллаху, субхану та'аля, чтобы не был максимализм. Я видел многих людей, которые... Он весь день, субханаллах, сегодня ураза, максимализм у него. Вечером все уже, астагфирлах, не трогай, астагфирлах, так не говори. 2-3 дня, где он или на пляжах, Аллаху Акбар, или в дискотеке, или что он, как он ведет себя, Аллаху Алям. Нет, братья мои, хоть маленько, но продолжаем до последнего вдоха, дай Аллах, субханаху ва та'аля. И это нам подсказка от Аллаха, субхану та'аля, продолжать держать ураза после Рамадана. Один день, братья мои, держим уразу. Один день голодаешь ради Аллаха, субханаху ва та'аля, отделяет тебе от Джаханнама 70 лет. Дай Аллах, субхану та'аля, нам от Джаханнама подальше, как расстояние между заката и востока. Дай Аллах, субхану та'аля, нам не видеть его. Дай Аллах, субхану та'аля, войти в раю без учета, без хисаба.
И вернусь к разговору о Кабуле. Один ученый очень красиво говорил о Кабуле. Говорил: «Ахфа Аллаху al-Кабуль литабка al-Кулуба аля ваджаль». Перевожу: Аллах скрыл от нас, принял ли Он наши деяния или нет, чтобы сердца оставались робкими, чтобы сердца оставались смиренными, со страхом перед Аллахом Субханаху ва Тааля. Повторяю: Аллах скрыл от нас, принял ли Он наши деяния или нет, чтобы сердца оставались робкими, смиренными. وأبقى باب التوبة مفتوحا ليبقى الإنسان على أمل. Аллах оставил дверь покаяния открытой всегда, пока душа не доходит до сюда, до горла, до между ключицами. Пока душа не доходит до сюда, двери покаяния всегда открыты. Почему? Чтобы у человека всегда была надежда, чтобы человек жил с надеждой. И он говорит дальше, этот ученый: وَجَعَلَ الْعِبْرَةَ بِالْخَوَاتِيمِ لِأَلَّا يَخْتَرُّ أَحَدٌ بِالْعَمَلِ. И Аллах сделал важным фактором, какие из наших деяний будут последними. Как мы заканчиваем этот жизнь? Дай Аллах нам хорошую кончину. Дай Аллах нам хорошую кончину. Повторяю, Аллах сделал важным фактором, какие из наших деяний будут последними, чтобы никто не обольщался тем, что он когда-то что сделал, что он строил, что он поклонялся, чтобы никто не обольщался тем, что он сделал. لو كان الشكل والجسم أهم من الروح ما كانت الروح تصعد للسماء والجسم يدفن تحت التراب. Если бы наш образ, наши тела были важнее души, тогда наша душа не поднималась бы на небеса, а наши тела не были бы преданы земли. Было бы наоборот. А наоборот, наша душа важнее, поэтому душа поднимается наверх, а тело, это что тело? Это всего лишь корм для червей. Отдашь его теле, отдашь его земле, черви съедают тебя, а душа, мы ощущаем эту душу. Аллах Субхану Тааля говорит: «Кад афляха ман заккаха», преуспел тот, который ощущал эту душу, не тело, который строил, как некоторые сидят весь день, астагфирлах, чуть ли не поклоняется собой, весь день салон красоты, весь день он в спортзале хочет строить себе хороший образ, хорошее тело. Нет, наоборот, Аллах Субхану Тааля красивый, любит красивых, но некоторые вышли вообще из рельсов, Субхану, только собой занимаются. Нет. И смотри, как красиво здесь говорит ученый: если бы наш образ, наши тела были важнее души, тогда наша душа не поднималась бы на небеса, а наши тела не были бы преданы земле. Было бы наоборот. Но душа намного важнее. Аллах Субхану Тааля говорит: «Кад афляха ман заккаха», преуспел тот, который ощущал эту душу. Он преуспел. Афляха, фалях, это удача, это прибыль, это, субханаллах, именно ради чего мы были созданы. И, наконец, он говорит: сколько людей знаменитых на земле, но на небесах про них никто не знает. И сколько на земле незнаменитых, но они хорошо знают на небесах. Дай Аллах Субхану Тааля, что мы были из тех, кто были знамениты у Аллаха Субхану Тааля. Дай Аллах Субхану Тааля нам кабуль. И вам кабуль. Дай Аллах Субхану Тааля, чтобы Он принял нас. Дай Аллах Субхану Тааля, чтобы Аллах Субхану Тааля сделал нас из числа аль-муттакин, из числа богобоязненных, набожных людей. Амин, я Раббаль Аламин.